Всем привет, всем это Аня Бренд. Сегодня у нас новый влог, мини-влог под названием, как называется, короче. Сегодня, как обычно, я поеду в Владивосток, там, короче, увидите в этом мини-влоге. Поэтому ставь лайк, Лукас, пиши с ним за комментарий, подписывайся. И, кстати, на 50 подписчиков клип попробую сделать как-нибудь. Ну что ж, поехали. Короче, тут кошка такая подходит ко мне. Ну иди сюда. Сука, убежал. Ладно. Да замолчи. Короче, смотрите. Вот ключи, да. И нету ключей. Ну что? Пичная музыка должна быть, но ее не будет. Кошка. Кошка. Хорошая кошка. Йоу, ставь лайк. Это годный контент. Это милый видеоролик с кошками. Кошка, уходи, мы тебя сейчас задавим. Ладно, поехали в город уже. Блять, пиздец. Такой сейчас, короче, разговариваю, блять, с другом. И кто нас спалил? Ну, этот же, блять, дядька. Он, блядь, только что, короче, напротив нас шел, и мы, блядь, закрылись, нахуй, еле, блядь, ушли, нахуй. Это как, блядь, 24 часа челлендж, так, блядь. короче, давайте познакомимся с этим человеком, так как в его влоге, скорее всего, будет его много. Мы называем его Абдулла. А, блядь, Это надо записать, когда мы его разыгрывать будем. Это... Или не будем. Не знаю. А как он туда, блядь, попал быстро? Пиздец, скорее всего. Чё это? Не, надо, короче, это Абдулла, это наш охранник. Честно, все мои подписчики, это все мои знакомые. Ну, может, это понятно же. 5 подписчиков, может, незнакомых, хз. Блядь, что это за 5 подписчиков? Странно, Что там называешь? Даня Бренд. Я тебе ссылку скину. Там охуенный монтаж, докажите. Мои подписчики. Короче, тут там пидор стоит. И он нас ждет. И он пидор. Да. Ставьте лайк, если Рома пидор. Ты поставишь лайк? Случаем? Да, конечно. Если я посмотрю твой ролик. Нас, короче, сейчас Абдулла спалил. Здоровяк, привет. Кидай. Я, кстати, вчера видео выложил с тобой. Ты видел? Нет. Ну, ночь. Он даже не знает мой канал. Да. А? Я вот эти обувь спички забыл, он мне отдался. У меня еще 4 вперед. Нет. Я тебе верю. У меня цвет. Я тебе нет, не работает. Тот пидор, вы его помните, он вчера был в моем видеоролике. Ну все, короче, очень много. Там я еще до нашей прогулки снял. Итак, ставьте лайки, да? Ставить лайки пусть. Блять, у меня спички зажигаются. Туча. Нет, нужно как-нибудь второй поговорить. Не берите спички Феникс.
Почему? Зажглись вон. Да потому что не сырые, блядь. Короче, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите снизу комментарий, ВК будет в описании этого пидора и мое ВК. Все, всем пока. Это потом на это... Это у кого-то пуканка. Ой, немножко Если лень, то подпишись. Если лень, то лайк поставь. Если лень, то подпишись. Если лень, то лайк поставь. Ту-ту-ту.